Не прогрелся еще. Ну вот и все. Карачун тебе, Церетели. Горит камин. Сейчас покажу, какая здесь тяга. Друзья, рекомендую вам станок Helmut ST400. Незаменимый станок для резки кирпичей, для печников, каменщиков. Мне подсказали мои коллеги, что насос лучше опускать в ведро с чистой водой. Таким образом он прослужит дольше и не будет засоряться. Также хочу вам сказать, что данный станок пропиливает кирпичное ребро свободно. Все ссылки на данный станок, а также на видео тест-драйва этого станка вы можете увидеть внизу под видео. Этот станок стоит 56 тысяч рублей. Вот, смотрите, с прорезом, с пропилом кирпича на ребро. Так что рекомендую, пожалуйста, вот, проходите на сайт и выбирайте станки, которые вам нужны. Для меня это идеальное решение. Приступаю я к строительству углового камина. Кирпичи уже разложены, черчено. Теперь я эти кирпичи убираю без раствора, которые лежат. И по линии очерченной начинаю уже выкладывать на раствор. Приточный канал, установлена задвижка. Задвижка поворотного типа. Закрылась. Здесь у меня, значит, упоры в виде гвоздиков. Также, когда закрывается, упирается с этой стороны, ну, в такую, сейчас, в такой выступ, а с этой стороны, значит, упирается в выступающий кирпич. И также, когда открывается, упирается в выступы. Здесь у меня по 2, ну, в общем, 4 гвоздика. Вот я сейчас открываю сюда. Напор воздуха идет. Дровник перекрыл аркой, ну, вернее, полуаркой. Значит, еще раз напоминаю, в местах, где нет перевязки кирпичной, закладываем подвесы от гипсокартона. Они будут являться связывающим элементом двух стен. Показываю, как я размечаю угол на карнизе. Уровнем здесь очень сложно попасть, угадать, где его расположить. А с помощью лазерного нивелира это сделать гораздо проще. Вот я спозиционировал. Теперь я все это выкладываю на раствор. Вот я вывел его на заданную высоту. Видите, как слева и справа кирпичи закругленные. Это сделано специально, чтобы потоку не создавалось затруднений для прохождения. Такая конфигурация называется елочка. Если посмотреть на этот же рисунок с такой стороны, то этот рисунок напоминает нам лесенку, то есть ступеньки. Называется лесенка. А с такого ракурса елочка. Чтобы температура не передавалась на наружную укладку, я закладываю во все швы базальтовый фольгированный картон. Так вот он выглядит. Ну, этот обычный базальт, базальтовый лист, просто приклеили так небольшую тонкую фольгу. Значит, этими листами я буду обворачивать те места, где соединяться будет огнеупорный кирпич с облицовкой. Сделал разветвление да налево и направо. Зафиксировано, никуда не упадет. Все швы замазываются, все выравнивается, нету никаких соплей, все аэродинамично. Перекрываю канал приточный. Вот так вот тычком я перекрою его. Здесь он у меня опирается, кирпич, на эту несущую опору и сюда. И также с правой стороны тоже, где есть возможность огнеупорным, перекрываю
где нету возможности, буду забутовочным перекрывать. Ну, главное, чтобы просто его отделить от остальной кладки. Потому что здесь, вы видите, много будет пустых мест, чтобы не рассеивалось все это давление, а именно выходило в камин. Надо, конечно, эти каналы сформировать. Легко проверить угловой камин, на одном ли уровне лежат кирпичи. Видите, такая конфигурация очень сложная. Уровня не хватает. Ну вот лазерный нивелир, верный мой помощник. Закладываем в местах соприкосновения облицовочного кирпича, ну, или внешней, наружной кладки, да, и огнеупорного шамотного. Везде устанавливаем базальтовый лист. Если есть фольгированный, то, конечно, фольгированный предпочтительнее. Вот, друзья, сразу вам говорю, что когда будете просверливать, сразу шарошьте, то есть делайте отверстие больше. Вот, видите, я практически одной рукой цепляется. Ну вот, вы видите, вот такие вот отверстия. Они все забьются шамотной смесью. И будет конструкция жестко сцеплена, стянута болтами, так что не переживайте. Ну, следующий этап я выпиливаю и начинаю собирать уже саму конструкцию на раствор. Ну, друзья, собрал я опять-таки на сухую, без раствора. Проверил еще раз. Лучше, как говорится, 7 раз отмерить, 1 раз отрезать. Подгонять и подшлифовывать лучше в тот момент, когда арка еще в стадии сборки. Коронкой, да, ну или чашечкой, кто как называет. Ставим первый кирпич, намазываем и приклеиваем. То есть шпильки у нас уже заведены будут. Мы приклеиваем. Мягкая. А я потравил мышей недавно. Хопа. Уже во второй паре сдохла мышь. У тебя такая сильная пчела. Когда огонь горит, дым хорошо толкает. То есть сейчас не труба его тянет, как все говорят, тянет труба. Сейчас огонь, да, горячий воздух выталкивает дым вот в эту часть. Но вот пока это работает, огонь есть, дым хорошо вот по пути, да, с горячим воздухом летит вверх. Но вот именно как только огня нету, ну даже бывает и есть огонь, когда весь воздух вот сюда сейчас попутно, эжекционная тяга засасывает воздух вот в портал. Вот здесь вот холодный воздух, а здесь вот горячий. Тянет, высасывает воздух из помещения. И в этот момент, когда здесь давление меньше становится, чем на улице, и если только одна труба соединяет здание с улицей, то через эту же трубу пытается давление выровняться в помещении, понимаешь? Да, то есть вот, реверсивная тяга получается. И в этот дым постоянно же он прет, и там образуется воздушная пробка невидимая. И в этот момент дым напрессовывается и начинает сюда вот стабильно отсюда вываливать. Потому что давление не позволяет создать хороший поток. Но как только ты откроешь окно, вот это все и пошло туда. Потому что давление одинаковое. Ну, может... такая же беда в бане. Тут только когда разжигает, вот так ну вот видите, сейчас нету огня, дым весь. Хочешь разжечь, дым начинает назад валить. Пока не прогреешь там трубу, он не вытягивает. Базальтовый лист фольгированный, вата идет к стороне огнеупорного кирпича и фольга сверху получается. Срезать мне тот градус, который мне нужен, мне достаточно только кирпич сам спозиционировать. Не голову наклонять, а достаточно кирпич.
что я не все показываю. Вот показываю все. В частности, были вопросы по поводу передней части, как у меня конус начинается. Вот начинается ровно, кирпич идет, потом пошел конус. Раньше я кирпич на арке сразу спиливал под углом. Теперь я арки делаю на шпильке. Увидел, что такая технология работает гораздо лучше. И теперь ее стал продвигать. Ничего я не скрываю в своих видеороликах. Все показываю и рассказываю. Забудьте вы про теорию тяга в трубе. Тяги в трубе без горячего воздуха не будет. И не тянет труба, а именно горячий воздух заталкивает дым в трубу. И если у вас вот так кирпич торчит, то, естественно, дым будет у него упираться. Убирайте все эти моменты. Делайте скосы гладкими и плавными повороты. Все углы, которые выпирают у вас, обрезайте. Вот основной, наверное, секрет. Советом я могу поделиться. Вот опыт и мастерство у каждого уже свой собственный. Этим уже не поделишься. Смотрите, учитесь, создавайте свое. Показываю современную динамическую систему подключения углового камина к дымоходу. Большая проблема именно совместить две плоскости. Плоскость зуба и поворот дымохода. Дымоход располагается под углом 90 градусов, то есть выходит сюда угол. И часто печники сначала выкладывают дымоход параллельно идут конусу, всем стенкам, а потом начинают его разворачивать. И в этих разворотах часто встречаются выступы и всякие там мертвые, так сказать, зоны или зоны турбулентности. Я в данном камине использую такую систему подключения. Параллельно перекрытию поднимается все, выходит на сечение дымохода, в дымоход врезается уже под углом. То есть сейчас я поднимаю здесь последний крайний ряд, тоже он будет спилен, фаски будут срезаны. Вот заготовлен кирпич уже, видите, фаска спилена. Я просто это показываю, потому что потом не видно будет. С этой высоты я поднимаю один ряд дымохода, 6 кирпичей, ну обычный 27 на 27 сантиметров получается. Этот кирпич и вот этот кирпич. Они вот так лягут. Вот, все это уже будет сформирован дымоход. Он уже развернут в правильном позиции будет находиться. Здесь вот эти места, просто я их чуть-чуть скруглю, подпилю, так чтобы дым не сталкивался с такой сильной зоной турбулентности. Ну и вот уже получается дымоход сформирован. То есть на этот ряд я уже буду устанавливать задвижку, чтобы хозяину было не так слишком высоко поднимать руку для того, чтобы повернуть, открыть, закрыть шибер, чтобы без табуретки можно было обойтись. Они ряд кирпичей спилил, вот такую вот форму они получили, более сглаженные, эти углов нету выступающих, все спилено, закруглено, то есть дым теперь свободно будет залетать в дымоход, не будет сталкиваться с прямыми потолочными углами, с зонами турбулентности. Даже сейчас видно, что камин работает как положено. Дым идет куда ему следует. Вдоль зуба. Установка задвижки. Значит, задвижка будет зажиматься здесь кирпичами и с этой стороны кирпичами. Также будут сделаны два упора для того, чтобы она была закрыта. И когда открыта, вторая арматура будет держать, то есть задвижка будет так упираться в верхнюю арматуру.
посмотрим, как работает приточка. Приточка сейчас не работает. Видите? Потому что в подвале сейчас совсем другое давление воздуха. Друзья, вы посмотрели сборку углового камина, увидели что-то новое, вспомнили что-то старое. Я всегда стараюсь вам раскрыть какие-то новые тайны, какие-то новые технологии, которые сам узнаю, обязательно вам о них сообщаю в своих видеороликах. Отдельно хочу поблагодарить вас за то, что подписаны на мой канал, за то, что смотрите мои видео, поддерживаете меня. Мне очень приятно, я всегда готов поделиться с вами чем-то новым. Стараюсь улучшить качество своих снимаемых материалов. На этом я свое видео заканчиваю. До новых встреч. Всем удачи. Пока.